Нет? Я записана на маникюр. Я опаздываю. Мне срочно нужно ехать в город. Няня, здравствуйте. А вы можете срочно приехать? Не можете? Никак? Маргарита, а ты можешь посидеть с малышами, пока я съезжу на маникюр? А это недолго. Нет, я только туда и сразу обратно. Ну, ладно. Ура! Следи, чтобы они не шалили, ничего не разбрасывали, не плавали в бассейне и не трогали кота. Хорошо? Хорошо. Всем пока! Супернянья Марго берется за дело. Ну что, малыши, теперь точно вы будете меня слушаться. А ну-ка быстро слезли с кровати и собрали игрушки. Я знаю, что всегда работает с малышами. Посмотрите немного мультиков. Я супер няня. Сделала работу, няня может поиграть. О, мама. Алло. Маргарита, я попала в пробку. У вас все в порядке? Мам, да все в порядке. Малыши как раз мультики смотрят. Я задерживаюсь. Да не торопись ты, все хорошо. Ой, мне пора. Ну ладно. Можно побыстрее? Малыши, вы где? Ку-ку, вы где? Я вас все равно найду. Я не виновата. Вы чего мучаете кота? Мама сказала, его не трогать. Нельзя. Мама не разрешает. А я пока позагораю. Алло. Маргарита, я еще немного задерживаюсь. У меня сломалась машина. Да, у нас все хорошо, на улице гуляем. А дети не плавают в бассейне? Да, у меня все под контролем. Ну хорошо, умничка, пока-пока.
Устала я с этими малышами, лучше вздремну. Ура, завелась! Oh, yeah! О, Икея! Все спят. Вот ангелочки. Марго! Не забудь взять с собой Марио. Хорошо. Марья же тоже хочет поиграть. Хорошо, Марья, во что хочешь поиграть? Финка Пеппа. Это же игра для малышей. Окей. И это подойдет. Есть, есть. А ты пойдешь со мной. Малышам вход запрещен. Ты что, не видишь? Малышам вход запрещен. Кажется, у меня проблемы. Yes, yes. Точно. Маргарита, не жадничай. Марюшка тоже хочет твой домик. Пожалуйста. Как красиво. Серьезно? Я сделаю новый дом только для меня. Yeah.
начнем строить. Но сначала есть одна маленькая деталь. Посиди тут, малышка. Эй, от окна. Поехали. Тут у нас будет крыша. Крыша требует доработки. Нравится. Переходим к фасадным работам. Окей. Тройка завершена! Это уже другое дело. Играете вместе? Вот умницы, сестрички.